Мы из Катании. Это город, по которому мы гуляли сегодня полдня. Мы гуляли по старому городу, нечаянно находили огромные замки, роскошные храмы, потрясающие площади, видели людей, знакомились с ними взглядами, улыбками. Они отвечали нам взаимностью, подавали нам кофе, варили нам, выпекали вкусные булки. В общем, это город, в котором все растет, все созревает, а людям остается вылавливать это, срывать и продавать. Привет, мы на рыбном рынке Катании. Здесь огромное количество различных морепродуктов, рыба. А еще эти мужчины, которые невероятно кричат, подзывают к своим лоткам. Это так здорово, это так атмосферно. Закончился этот потрясающий колокольный звон, а мы продолжаем гулять по старому городу, потому что завтра мы переселяемся в новый город, но в не менее роскошные апартаменты.